Итак, друзья, всем привет! Сегодня мы с вами поработаем над тем, что сделаем полный репассаж будильника Слава. То есть полная разборка, сборка, как говорится, смазка, ну и, естественно, настройка на специальных приборах ППЧ. Вот. Но в данном видео будет конкретно... Да, сука, зачем? Разборка и сборка, естественно. Итак, приступим. Как говорится, сорян, что без перчаток, но это чисто разборка. Самый главный ритуал, как бы у любого, как говорится, продвинутого, либо простого часового мастера, это, естественно, музыка. Поэтому музыка. Баланс вообще грязный, прям пипец. То есть давно не делалась профилактика. Основная, кстати, проблема в том, что заводной барабан, как бы он как бы полностью заклинил. То есть это связано, скорее всего, с тем, что либо он очень сильно затянут, либо с тем, что он просто-напросто крякнул от времени. Сейчас будем смотреть, по ходу разбирать. О, музя пошла. Заклинила сам рычажок из-за того, что, видно, давно профилактика не делалась, масса загустела, поэтому оно стало каменным. Мы так его делаем аккуратно. Пытаемся, по крайней мере, потому что сейчас будет вообще трэш. Оп. Спустить пружину до этого не удалось. Перед этим, вообще, перед тем, как делать репассаж, нужно обязательно пружину спускать. Но у нас рычаг, он заклиненный. Сейчас мы его посмотрим, что с ним. Ну да, видите, вот здесь масло. Вот.
Оно настолько загустело, превратилось в пленку, что просто-напросто барабан не работал. Теперь достаем анкерное колесо. Смотрим. Анкерное колесо, кстати, целое. Это хорошо. Это тоже нормас. Оськи все, гриппы целые. Здесь видите, как тяжело снимать? То есть оно просто приварилось. Такой барабан. Барабан тоже нужно будет чистить, разбирать и промазывать пружины, промывать в бензине. Снимаем анкерную вилку. Мучает ночи бессонница, все так же делается где-то по улицам, все так же без ума от белого фольца. Вот, анкерная вилка. Залипла, короче, в движении бытия. Эти здесь используются искусственные рубины, потому что в часовом деле как бы искусственные рубины имеют наименьший коэффициент трения. Это очень важно. Так, болт у нас где-то исчез. Ну, это классика, вот он. У часового мастера, если пропадают детали, это классика. Есть такая пословица, еще говорят, полжизни часовой мастер проводит под столом. Вот чтобы этого не было, нужно под ноги, как говорится, стелить кусок тряпки. Теперь мы разбираем саму систему будильника, как говорится. Ну, фишка в том, что будильник работал, могу продемонстрировать, кстати, так, ради интереса. Раз, два, три, четыре. Будильник работает окей. Ну, сейчас бы он звенел, если была крышка вот такая. Будильник в норме. Но будем все промывать, смазывать полностью, в любом случае. Все, хорош, выдыхай, прекращай. Хорош бодрить в час ночи. Почему час ночи почти? Потому что, ну, как бы, мне по кайфу, честно. Часовое дело, это такая тема, это нужно любить. Нарабатывать знания, качество, как бы, это такая тема. Тем более под хорошую музычку, с позитивом. Смотрим дальше. Она подумает, я грубый, если я возьму и поцелую ее в губы. Я распинаюсь перед ней как мальчик, она как более удаляющая, все понимает, а я как прикоснусь, потом... Тоже редко масло видно, да? Масло загустевшее, такой вообще трындец просто. То есть профилактику не делали ему очень давно, скорее всего, это даже родное масло.
тоже приварилась шестеренка. Что с нами станет в старости? Она становится добрее, когда я не смею говорить и гадости, лучше бы помолчать. Она мешает мне уснуть, и я волнуюсь, дрожащие губы, как мальчик поцелуем. И нам ничто не помешает в это полнолуние, и эта ночь особеннее будет. Она не палевный наркотик, сон уничтожает, и в то же время расслабляет капитально. Если держусь на расстоянии руки, когда сердце тон услышит, а с ней так Ну, барабан с пружиной на будильник. Вот так выглядит. Поржавевший немножко. Ну, это классика. Вот таких будильников, которым энное количество лет. Что, идем дальше. О, на чили релакс пошел. Вот теперь самое интересное, для того, чтобы снять эту часть и почистить шестеренки, которые находятся с лицевой стороны, нужно сделать определенный ритуал, скажем так. Вот, во-первых, открутить вот эти болты, которых 3 здесь основные, да, 3 болта. Вот. Плюс открутить вот эту данную часть, да, как говорится, которая находится на кнопке будильника. Соответственно, снять данную крышку, снять стрелки, и тогда уже полностью извлечем механизм. Поэтому с чего начнем на данном этапе? Я думаю, с циферблата, а дальше я вам покажу, как снимается. Вот есть у меня вот такая вот лопатка. Кстати, это стаместка вообще по дереву, но я ее затачивал специально, чтобы открывать очень легко крышки часов. Ну, естественно, такие моменты. Но, учитывая то, что стекло, оно углепластиковое, да, то есть можно поцарапать, скажем так, крышку. Поэтому еще у меня есть такая тема, вот такая вот палочка. Вот. Данная палочка, она из пластика. То есть можно сделать вот так. Так, смотрите, ребят, получилась какая тема. То есть я на лайте думал, что сниму стекло, да, то есть можно посмотреть, вроде казалось ничего сложного нет. Но минеральные стекла, так как будильнику энное количество лет, я думаю, лет 30, а то и 40, а может и больше, вот, нужно быть очень аккуратным, когда с ними работаете. То есть этот кусочек я приклеил. В дальнейшем, как сделать четенько здесь? Я использую ультрафиолетовый клей, ультрафиолетовый фонарик и 3 вида наждачной бумаги. Плюс в конце полирну триммером с пастогой и верну блеск, скажем так, этому будильнику. По поводу ободка, вот теперь нужно придумать. Можно будет, допустим, покрасить его очень аккуратно, да, в какой-то цвет, чтобы этого было не видно. Ну, в этом-то и смысл, да, работы часового мастера, потому что можешь делать что-то одно, а сломаться может чего-то 3, поэтому это классика. Поэтому, видите, нужно было сразу как бы все-таки откручивать болты, да, и не открывать, скажем так, стекло данного будильника. Хотя, допустим, если взять, допустим, вот такую славу, да, вот такой будильничек, вот здесь тоже самое пазик, да, вот мы берем спокойненько лопатку там вставляем. Оп, щелк, да, слышали? Щелчок такой небольшой. Я себя. И отлетела. Так, продолжаем работу. Начнем все-таки с данных болтов, да, теперь получается.
теперь как снять вот эту часть. Есть у меня вот такой штангель. Такой ништяковый ключ на самом деле. Делается это вот так. Из-за стекла пришлось сделать вот так. Теперь снятие стрелок. Есть определенные специальные стрелкосъемники, но так как у меня их ни хрена нет, пока на данный момент, можно использовать две отвертки вот такого формата, то есть очень толстые. Но нужно быть очень аккуратно, потому что можно повредить циферблат. Вот. Но в этом случае как бы циферблат не повредится. Хрена себе, блядь. Засели. Ну, теперь циферблат аккуратненько поднимаем. Вот такое, видите. Вот все поржавевшее. Будильник очень старый. Как моя жизнь. Тоже смотрите, сколько масла, да, загустевшего. Вот такая тема бывает с будильниками. Не только с будильниками, но и с часами. Нужно быть очень аккуратным, начеку. Если что-то там не лезет, да, ну, в плане вы разбираете, что-то не идет, лучше подумать 300 раз, не спешить. Вот я вот поспешил, да, на видосе и косячнул, как бы, само стекло. Вот, но фишка в том, что я его собирался полировать, восстанавливать, поэтому, в принципе, ничего сложного, как бы, печального особо здесь нет. Ну, такая планка будильника, да, то есть раз, чуть. Вот такая вот тема. Теперь следующая стадия у нас это промывка. Есть у нас такая баночка маленькая. Бензин Зипа. Почему Зипа? Это не Зипа бензин, это бензин Калоша. Очень удобная баночка маленькая, с собой таскать, как бы, если, ну, и так как я на работу хожу, естественно, работаю в доме быта, очень удобно с собой ее таскать. Немножечко налили сюда.
И вперед. Промывать детали. Полностью все, потому что даже вот здесь вот видно, вот масло блестит. Порой я вижу насквозь, кто-то есть. Век — это пьяный огонь, а жизнь лишь странная смерть. Нет метадона порой. Я вижу насквозь, кто ты есть. Ты ищешь себя так давно, что за мной позабыл, кто ты есть. Только баланс, конечно, лучше либо отдельно его мыть, да, аккуратно, потому что сама спираль, как бы ее максимально нужно не повредить, вот, потому что будет косячина лютая. Вот этого нельзя делать ни в коем случае. Далее. Это отправляем на внутреннюю трансформацию, скажем так. Будем промывать отдельно большие детали, так как они в коробочку не влазят. Я покажу, как я это делаю. Если так вот берем бумажечку маленькую. Орбит, Вася. Я вижу насквозь, что ты есть. Ты ищешь себя так давно, что давно позабыл, кто ты есть. А мы волжские лет потерянной души. Есть такие вот, сейчас я покажу, что мы дальше будем делать. Видите, выработка вот здесь. Типа а-ля смайлик. Чисто от шестеренок выработка. На металлическом корпусе. Тебя наверить не надо. И прочищаем. Здесь все отверстия. Ты ищешь себя так давно, что давно позабыл, кто ты есть.
В общем, такая работа происходит в таком темпе. Так, сейчас попробуем почистить баланс. Точнее, не попробуем, а сделаем это. Камень баланса. То есть сзади там два есть болтика. Аккуратненько открутим. Отверточку возьму. Так, мы открыли пружину будильника, ну, которая заводит будильник. Мы ее промываем. Обязательно просушиваем. Ну и, соответственно, смазываем. Как смазывать, сейчас вам покажу. Сейчас покажу, что я делаю. Прочищаю просто нижнюю панельку. Спонсор нашего вечера не Берн нихуя, а просто бессонница, потому что не хочется мне спать в 3 часа утра. Такое пацанов бывает. Особенно когда весна, а на улице нихуя не весна. Вот такая тема. Вот, крепится спиралька, идет, как говорится, по центрам. Это груши нет просто, блин. В домашних условиях, блин. Когда начинаешь заниматься часами, как бы понимаешь, что ты еблан. Но в плане, типа, у тебя вообще инструмент должен быть весь, максимально весь.
Вот. Это огромный косяк, если у тебя нет инструмента. Не потому, что ты там кривой мудак, а потому, что ты не сможешь сделать ремонт, который тебе нужно произвести. Вот, я ее достал. Сейчас покажу, как промазывать пружину. Есть у меня такое масло советское, кстати. Мне советовали промазывать будильники можно силиконовым вазелином, да, но я, короче, Пашка Нюмувака Кент мой подогнал мне масло, именно советское. Вот. И им, кстати, несмотря на то, что ему хрен знает сколько лет, промазывать будильники и механику советскую достаточно круто. Ну, многие мастера, конечно, говорят, типа, туда-сюда, типа, блядь, лучше не надо, блядь, типа, купить получше масло, изи и так далее. Но мы, короче, вот, по-простому крест-накрест промазывается барабан, крест-накрест, и вот здесь капается с краю капелька масла, вот так. И, соответственно, закрывается вот так пружинка. Видите? Поэтому мы берем штангель. Ну, чисто просто ради прикола показать. Все, видите? То есть раз, пружинит. Вот. Такая вот движуха. Основной барабан я пока не открыл, вот, но я его сейчас открою обязательно, промажу. То же самое. Фишка в том, что почему часы не работали, слышите, щелчок был. То есть там, надеюсь, что просто слетела пружина самого трипа, да? Гриппа, точнее вала. Вот, потому что он, во-первых, болтается, сразу понятно. Я уверен, что она вряд ли сломалась, как бывает у часов. Там, допустим, на половине ломается, либо в конце. Я уверен в том, что она просто слетела, поэтому, естественно, часы не будут работать. Вот мы сейчас будем максимально открывать, не терять время, и, соответственно, после этого уже дальше, как говорится, собирать часы. Вот. Детали я промыл, я уже просто не тратил время. Вот. Основные детали все промыты бензинчиком. Вот, все четенько, все классненько, все пушечка, все огонь. Мой пупсик, да? Типа того. Видите, аж под бензин он такой аж желтый. Ну, как моча, типа негативно-вибрационного петушка. Вот. Итак, продолжаем ремонт. То есть фишка в чем была, да? На нашем будильнике пружина, соответственно, проскальзывала. Ну, как здесь вот видно, да? То есть, вот. Что мы сделали? Мы ее открыли. Открывается она сверху. Вот так. И здесь сразу видно, соскочила сама пружина. Теперь мы будем ее ставить на место, ну и, соответственно, промазывать. Итак, продолжаем ремонт будильника Слава. Получается, фишка в чем? Основной центральный барабан, то есть он проскальзывает. Мы его, соответственно, берем, открываем. Открывается, кстати, он сверху, потому что многие могут подумать, что он открывается с другой стороны. Открывается примерно вот так. Вот. И видим сразу то, что пружина слетела с вала. Ну, теперь, естественно, займемся тем, что поставим как бы
пружину на место, ну и, соответственно, крест-накрест смажем. Продолжаем сборку. Ставим анкерное колесо уже. Анренажный мост. То же самое, его промазали. Вот эти узлы. Без тебя не могу. Так, и осталось колесики поставить. Жало осей на место. Смотрим, все прокручивается. И аккуратненько притягиваем винтами. Где они? Привет! Так, дальше устанавливаем анкерную вилку. Вот такая вот вилочка. Смотрим, жало все целое, самое главное. Смазываем мост. Что-то капля не упала. Вот.
Капельку делаем маленькую, в принципе, могу так показать. Даже много что-то упало. Для будильника, в принципе, обильной смазки достаточно. Вилочка на месте. Ну и также дальше притягиваем винтами и ставим баланс. Поставили балансик. Сейчас немножечко неудобно. Ну и затягиваем также винтами. Вот так у нас играет волосочек балансика. И дальше будем собирать будильник. Заменили пружину на заводном барабане, так как она треснула как раз таки вот в этом месте зацепа. Это другая пружина. Вот. Поэтому вот, наконец-то удалось нам собрать данный будильник. И приступим к сборке. Ну вот, в принципе, все. Собрали мы будильник, полностью отрепассировали. Вот, работает все четко. Теперь осталось привести стекло в порядок. Я промазал его ультрафиолетовым клеем, то есть вот здесь. Далее полирнул 3 видами наждачки. И после этого заполирую полностью стекло с помощью войлочного круга и пастогои. И будет топовый новенький будильник.